Снова всем привет. Тут такое дело, сверчок у меня завелся в багажнике. Вот, поэтому сегодня попытаемся его найти. Вот, багажник я уже весь разобрал, все оттуда вытащил. Скрипит, зараза. Ох, скрипит. Давайте смотреть, где это у нас с вами скрипит. По моим данным, это вот эта вот штука. Проверяем. В итоге у меня ничего не получилось. Эксперимент мой не оправдал ожиданий. Все так же по-прежнему и скрипит, поэтому я взял силиконовую смазку самую обычную. Вот, и теперь везде буду заливать, то есть резиночки, и вот здесь вот прям берем вот таким вот образом каждый стык, вот здесь тоже берем и заливаем. Вот, соответственно, тут уже у нас с вами скрипеть не должно. И так проходим весь багажник, все щели. Что могу подытожить? В общем, снял я вот эту херобуру, вот, задней крышки, но вроде как бы поменьше стало трещать, звенять, но все равно вот эти вот соединения я вот не понимаю, как вот можно было. Ну вот они, блин, болтаются, как я не знаю что. То есть мало того, что сам крепеж болтается, то есть вот так, это само соединение. То есть, блядь, сама фишка. Блять, ну как так, я извиняюсь за французский, можно было сделать? Вот это тоже. Причем я не сильно болтают. Вот вы едете, блядь, и на кочечке наяривает. Устанавливается она довольно-таки легко. Главное, вот здесь сверху одеваете, защелкиваете, простукиваете все. И ваша
крышечка садится на место. Одели, проверяем, все ли у нас с вами работает, все ли горит. Просиликонили все швы. После того, как я просиликонил все швы в багажнике, все соединения, то есть все возможные клипсы, отогнуть резиночки, то есть все это, в принципе, мы просиликонили. После тест-драйва все равно остался какой-то шум, скрип, что-то такое было. В итоге мы снимаем обшивку задней двери, 5-й. Вот, и после этого как бы проделываем такую процедуру, где у нас все с вами скрипит. То есть мы подложили салфеточки под подсветку заднего номера, просиликонили опять все и вытащили с клипс соединения электропроводки. То есть, в принципе, это, наверное, ни на что не влияет. То есть, как бы просто фиксироваться она не будет в тех местах, в которых должна была фиксироваться. Соответственно, соединение между кузовом автомобиля и вот эти вот ненадежными клипсами, на мой взгляд, в принципе, и давало вот эти вот маленькие сверчки. Поэтому ставим все обратно, собираем багажник, и я думаю, мы будем ездить с вами в тишине. Кому был полезен этот опыт, если мои действия хоть немножко помогли сохранить ваши нервы, время, в принципе, я буду доволен. Поэтому, ребят, всем удачи, всем пока.